Далі будемо говорити. Ми трошки лірична тема про те, як чудова ліса, здається, з Одеси нарвала собі квітів на весні. І це відео дивним чином набрало понад мільйон переглядів за два дні. В чому його феномен? Поговоримо в наступній студії. Поки що подивіться, як це виглядало. Адже ви бачили вже це відео, і е, е, в нас Сергій Гайдай Політтехнолог, ми насправді могли б ще поговорити сьогодні про сьогоднішній з'їзд нового уряду, в який в Одесі відбувся не дуже успішно, але мені здається, це відео воно чим добре. Воно воно набрало понад мільйон вже переглядів за за два дні буквально. І е, мені щось здалося, що в ньому є якісь певні архетипи, тобто не випадково це все сталося. Чому як Ви вважаєте, так багато людей е, приділили цей час і подивилися от, до цей двохвилинний ролик? Я думаю, потому что это то, с чем сталкивается каждый житель Украины и бывшего Советского Союза, и это очень знакомая ситуация. А мы очень любим, знаете, вот есть такой феномен, почему самые популярные клетки в зоопарке обезьян, мы себя узнаем, они очень близки нам, они ведут себя как мы. Тобто, все примерили себя в этой ситуации? А, я уверен, что у большинства жителей была подобная ситуация. Каждый узнает себя, и со стороны вот это слово «жлобство», да, которое живет в каждом из нас, оно очень узнаваемо, и оно заставляет реагировать всех. А, тем не менее, я уверен, что большинство абсолютно, а какой-то маленький эмоции, они сказали, то есть они жлобство не, не до себя использовали этот термин, когда смотрели это видео но это сложный вопрос потому как все мы родом из советского союза и я лично вот считаю что это такое типичное проявление совка чем оно было определено в совке кто помнит в советском союзе нам активно навязывали что частная собственность вообще собственность это плохо. Нам мы изобрели такой термин, как личная собственность, потому что понимали, что лишить человека совсем собственности невозможно, о чем мечтали основатели Советского Союза, большевики. Они вообще считали, что не должно быть. Там шли идеологические споры, например, те же основательницы праздника 8 марта активно говорили сейчас это кстати праздник любви там, всех женщин за которые женщины держатся и любые разговоры что этот праздник не очень имеет хорошую основу говорят да боже где это роза где это клара но тогда хочу напомнить что они например вообще считали что брака не должно быть дети отдаются воспитание государства вообще должна быть свободная любовь uh -huh. то есть вообще вот, борьба с любой собственностью потому что семья это, как минимум рождает собственность по крайней мере, жена считает мужа собственностью, муж жену собственностью, а дети ⁇ это вообще совместное имущество. Вообще суть семьи ⁇ это совместное имущество. Uh -huh. Так Вот борьба с собственностью была тотальная. С ней, конечно, нельзя было побороться никаким образом. Но мы сегодня, вот этот сюжет говорит о том, что она оставила во нас глубокий след. И заключается она в очень забавном парадоксе, который я, например, наблюдаю регулярно в своей жизни. С одной стороны, значит, у нас нет понимания важной части, какой есть, например, в той же европейской культуре. Там есть понятие совместная собственность. Например, они улицы городов, uh -huh. подъезды, лестничные клетки, земли, которые окружают их дома. Это совместная собственность. Еще по-другому называют собственность громады, uh -huh. община, как угодно. И отношение к этой собственности у человека своеобразное. С одной стороны, он не может этим распоряжаться в Западе, Единолично. Чтобы этим распорядиться, надо как минимум собрать людей и принять совместное решение. Но с другой стороны, он к этому относится бережно. То есть, вот он не может взять такой уничтожить куст. это европейское отношение. А совковое отношение такое. Нам говорили: собственности нету. Да. Это все ваше общее. Ну, Эффемизм это все, что была, та, та. Да, не, все, что не контролируется тобой, все, что за пределами твоей квартиры, буквально вот сразу начинается на личной площадке. Это все. ничье. А раз оно ничье, то стырить это, умыкнуть, ну, считается нормальным. Вот она считает, что это ничье. И поэтому Хоча... это можно себе присвоить. Вот ей понравилось, она просто это себе ну, берет. Власне, користувачки виклав це відео, цей вальсіт сор -ник никайд, чи правильно, он прочитал цей э, его никнейм, але он стверджує, что это его знайомих, и они специально посадили тут насправді видно, что это клумба, она немножко обгороджена обгорожена, они специально посадили, в принципе, и в принципе морилось она, она, что... она так не считает. Она так не считала. Я вам скажу так, у меня в жизни был такой пример, когда мы знакомые пытались. Это такая история типичная для Украины для Киева, для любого мегаполиса. Вот смотрите, у нас же все наша собственность, она заканчивается нашей квартирой. И вот уже личная клетка, и ваш этаж как бы не ваша собственность. Но вот одни мои знакомые, у них на этаже в новом доме всего 6 квартир, они подумали, ну 6 квартир. И в принципе все эти квартиры купленные, в принципе там не живет какой-то Люмпин, решили договориться, а давайте вот и здесь сделаем порядок, соберем деньги. И сделаем ремонт. Поставим железную дверь, сделаем на этаже безопасность, железная дверь с кодовым замком. И как вы думаете, вот сейчас любой зритель мне скажет: удалось ли со всех шести квартир собрать эти деньги и сделать этот ремонт? Нет. С каких-то удалось, а какие-то квартиры не просто не сказали и денег не дадим потому что что нам это личная клетка? А заняли позицию такую: как это? Вы поставите, сделаете ремонт, uh -huh. поставите кодовый замок, это нам будет хуже ходить. Мы с этим будем воевать. Но эта история не вся. То есть, грубо говоря, они сказали, это не наше. Uh -huh. Это не наша собственность. Хотите – делайте. Но даже более того, мы не хотим, и мы против. Но э, дальше знакомый мне сказал, что на этом этаже был такой закуток, где очень удобно устроить кладовочку общую. И как вы думаете, все собрались и решили, что это будет общая кладовочка? Нет, те, кто выступал против ремонта, они единолично эту кладовочку захватили, потому что это ничейная а мы первые. И нависла там вот такие вот. Зам... Замок. Да. Это вот типичное совковое поведение. Ничего можно умыкнуть, и пусть оно будет. А совместная собственность, вообще такое понятие, оно вот в нашей культуре исчезает, нам еще очень многое придется по поводу этого сделать. я хотел бы, чтобы мы еще по скайпу включили Владимир Миконка. это психолог центра Homo Psychologicals. Боже, нет, это мы на английском тоже проблема. Без него хотели поговорить, сам. он тоже побачил тут некоторые свои, свои архетипы, не знаю, сведомости, чи є в нас пан Владимир? На связку. Давайте мы его не берем. И также хочу сказать, что мы попросили наших Колег-партнерів з громадського Одеса, оскільки була викладена адреса, ймовірно, і ім'я цієї жінки Аліса, начебто, і живе вона а, на одній з там вулиць Одеси. Ми просили їх там побувати. Просто подивитися, чи справді там а, хтось проживає за цією адресою. Що вони зняли? Ми покажемо. А чи є в нас вже, пан Володимир? Є в нас світу. Ну, давайте подивимося, що зняли наші колеги в Одесі. Не так давно на Фейсбуке завирусилось видео, которое запечатлели камеры наружного наблюдения в одном из переулков в Одессе. На видео женщина проезжает мимо прекрасного куста, выходит из своего БМВ, срывает несколько веток и удаляется в закат. Собственно, пользователи соцсетей были возмущены, как же ж ее жизнь довела до такого. И некоторые даже говорят, обознали ее и э, утверждают, что живет она по адресу Левитана 62. Я специально сюда приехал, но здесь, как вы можете видеть, просто мойка. Пойдемте попробуем найти местных жителей. Может быть, они что-то знают об этом, где живет эта женщина с, и со своим BMW и новообретенными кустиками. Вы не знаете, тут э, не живет э, никто по имени Алиса на БМВ черном джипе. Она недавно звездой Ютуба стала, сорвала несколько веток в переулке. Не знаете? БМВ черный джип нет. Не живет тут такой? Нет. Здесь адрес Левитана 62. Нет. Спасибо. Не знают местные жители ничего про Алису на БМВ. Вот, кстати, какой-то БМВ, но не наш, госномер не подходит. Зачем срывать ветки, куста, если у тебя во дворе такие деревья растут. Красиво же. Здрасте. Вы не подскажете, а тут никто по имени Алиса на черном БМВ не живет? То, вы, может, видели, человек недавно звездой Ютуба стал, сорвал несколько веток красивейшего куста и уехал. Это видел я. Видели, да? Да. Вот пользователи соцсетей говорят, что живет она тут на Левитана 62. Я даже не запомнил машину. А как вы вообще к такому поступку относитесь? Не знаю. Русскими словами я сказать такого не могу. Придурки, по-моему. В общем, нет тут никакой Алисы мифической. По крайней мере, мне не удалось ее найти. А люди, которые живут в этом доме, даже не знают про нее. Но видео видели. Так, от ми намагалися розслідувати, де, де, де все-таки ця ліса не знаю з країни чудес проживає. Немає за тою адресою, яка називалася в Фейсбуці. Я хочу також Володимира Миколенка, психолога, запитати, а що він побачив, які архетипи, можливо, в цьому відео? Чому так багато переглядів за рекордну кількість часу це відео набрало? Тобто, хто, хто що люди побачили в цьому? Отже, пане Володимире, повторите питання. Я почув питання доброго вечора. Я хочу сказати, що це досить таке, на жаль, розповчуджене явище серед людей, котрі заробили досить багато грошей, при цьому всередині залишаються все ще, відчувають себе досить бідними, тому що насправді багата людина не буде зривати квіти, з клумби, а вона поїде в магазин і їх купить там. А, ну, Як на мене, це просто такий розрив. Людина виглядає як багата, як забезпечена, при цьому поводиться себе як дуже бідна людина, котра не може дозволити собі купити квіти просто у магазині. Тобто, це просто якась така важка, не знаю, важке дитинство. Воно так працює, що людина, навіть же їдучи, там не знаю, в іншій машині. Коли бачить шару, то воно настільки є нестерпним, що вона зупиняється і мусить ту шару якось своїм приприк. Якщо зовсім спрощувати, то так це на як то Антон Павлович Чехов казав, що ми маємо раба з себе вичавлювати по краплі кожен день. Ну інколи ми народжуємось бідними, незабезпеченими, навіть там в якихось дуже досить, досить важких умовах. І потім ми зростаємо і поступово перетворюємося на людей, котрі там чогось досягли. Але інколи це дитинство або важке життя людину не відпускає, і тільки вона розслабиться, вся це. Теж все, що вона надягла на себе, воно злітає, і гоп стоп. Ну я ну, це досить грубо, але по суті, якось так. Спасибо, пане Володимире. у нас Владимир Миколенко, психолог, тоже пояснил с позиції психологии, что означає подобные действия. Мне кажется, что тут есть какая-то, не знаю, что вы из меня Тут важлива роль була те, що что жінка ніби там там от джипа вышла, вот це БМВ. Я все-таки по-другому объясняю. Есть понятие культура поведения. В ее культуре поведения джип присутствует и э, она состоятельный человек, но только джип – это ее, uh -huh. а вот куст – это не ее. Вот смотрите, абсолютно этого же порядка следующее явление, что каждый из нас не наблюдает, особенно сейчас, выезд людей в пригородную зону на пикники. Uh -huh. Что после людей остается? Сметя. тон. Огромное да, количество. Да. Причем такое ощущение, что эти люди приезжают сюда первый и последний раз, ну, так удивляет, ведь он же потом сюда же приедет и будет искать новое место под пикник. Потому что в прежнем месте он уже оставил свой мусор, а все, что надо было забрать. И я говорю, это по-прежнему отсутствие просто в голове такого культурного явления, как совместная собственность. Он mm -hmm. этот лес, он эту поляну не воспринимает своей, mm -hmm. поэтому он здесь может нагадить и он как бы уезжает. Или когда паркуются на газонах или на тротуаре, то есть. Вот все, что не у меня дома и не мое, с этим можно делать все что угодно, потому что оно не мое. У человека просто вот этот культурный код, что это твое такое же. Вот у себя на балконе человек редко нагадит, или у себя в доме, или вот она же не придет, не обломает ветки у своих горшков и газонов, которые стоят дома, потому что это ее. А это ничего, это чужое. У нас, у нашего человека постсоветского понятие совместной собственности отсутствует. Это колоссальное явление для любого дома. Если вы возьмете жителей дома, у которых все свои частные квартиры, и начнете говорить, что подвалы, лестничные клетки, придомовая территория, подъезд — такое же, такая же ваша часть квартиры, они могут согласиться с вами теоретически, но практически они этого не делают. Поэтому лифты какие у нас обожженные, описанные, ремонта нету, все грязное очень. Более того, вот, ну, прост, простая вещь, современнейший дом, общая личная площадка, я уже упоминал, как бы, да, какие там действия происходят, обязательно рядом э, на личной площадке кто-то устраивает склад либо строительного мусора, либо своих вещей, потому что это не его квартира, это некая такая территория, на которой нет правил. Uh -huh. И ты что хочешь, что и делаешь. И, к сожалению, это живет вот в каждом. Она также поступает. Она едет, это не ее личное. Ух ты, хорошие кусты, ничьи в ее понимании. Давай заберу себе. Вот я тут даже думаю, что это не маниакальное. Ну, то есть, конечно, есть и то, что говорит психолог, клептомания так называемая. Например, там у меня в дачном поселке, если ты что-то высадил за забор своего, ну, допустим, вот смотрите, все, что за забором твоего участка, это твое. Ну и как бы своровать трудно и опасно. Но если ты вдоль своего участка посадил красивые кусты, угу. уже 3 сантиметра за то вероятность того, что ночью кто-то выкопает из своих же, весьма высока, потому что это дал сигнал, что это уже не мое, я вот высадил это и как бы от этого отказался. Это на уровне подсознания. Нам придется еще во многих поколениях воспитывать понятие совместной собственности, общественной. Более того, государство у нас делает все, чтобы этого не было. Почему? Потому что именно государство претендует эксплуатировать все, что за рамками личной собственности. А по идее она должно провести колоссальную, огромную пропагандистскую воспитательную работу и научить людей, что страна не заканчивается за пределами твоего участка, твоей квартиры. И дальше это твоя страна. Дорога твоя страна, тротуар твоя страна, это твоя собственность. Совместная, другая, не такая. Я сказал, в ней самое главное, ты не можешь с одной стороны и распоряжаться, не договорившись со всей громадой, но с другой стороны, ты должен это беречь. Это нельзя взять и умыкнуть и посчитать ничейным. Ну, просто мені здається, що все-таки є такий соціальний момент, що люди кажуть, а от вони представники новорище, нової влади. Да ні, ну за Тому з моєї точки зрення, це мог зробити любовчию. Але би. воно б не викликало б такого Про... ажіотажу. Якщо да. ну, то, тобто... б ми увидели бомжа, який рвет, сказали б, да. придурок. Боже придурок. А, а наличие, б... два перегляди, к сожалению, наліччя БМВ і некого признака в достатку не убирає чее совка. Абсолютно, ні. Ну, да, але, але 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 воно воно викликає. Якесь таке, не знаю, от о, о, обурення всенародного дисонанс, плану. Да, так, тобто все-таки дуже чітко здається свідомості людей, виборця влада це обов'язково такий жлоб, такий, якийсь такий не знаю, не персоніфікований Но, або не персоніфіковане. Шонка стайл. Так, так, так. То є жлобство в Біскусі, це извините, возьмемо навіть зараз всіх, хто при власті, і якщо зайти і посмотрети. Ну, а как вам кажется, например, собственная церковь, разве это не жлобство? Собственная частная церковь – это и есть признак колоссального жлобства, который, доступ к ты закрыта большим забором. Потому что церковь, по-любому, это место ну, общественное. Да, люди жертвуют, иногда человек за свои деньги может построить церковь, но для всех. А церковь для себя – это признак жлобства. И такого очень много во власти, поверьте. Если вы думаете, что у нынешних представителей власти нет вот этих резных колонн по золотой и бескусия как у Пшонки, пшонки или в том же Межигорье, вы глубоко ошибаетесь, но никогда не делает. Выходит, нам доводится ждать еще два-три поколения, пока у природным чином э, а просто выработается смак. Хотя, приклад Ким Чен Ина показывает, а, что не факт, знаете, что этот сейчас право, проявляется. Тут правы были классики большевизма, бытие определяет сознание. Если в бытие не будет жестких правил mm -hmm. и пряника, и кнута, с одной стороны, э, признаки того, что вот Какая-то громада научилась пользоваться совместной собственностью, какой-то дом, знаете, пример же есть позитивный ОСББ, который дом приводит в порядок, а. и туда приятно заходить, и лифты чистые, и а, нормальные консьержи, и хочется так жить, с одной стороны. И, и пример Европы. Когда ты ездишь и понимаешь, что жители среднего европейского города его весь воспринимают как собственность, да, да. и никто не придет ломать там кусты. Потому что это и так его. Нет, нет желания это взять себе и считать, что это ничейное домой. Потому что этот куст его, в том числе, на его улице, его куст, но не только его, еще и всех жителей этой улицы. Этого у нас нету. То есть позитивные примеры. Ну и, конечно, пукнут должен быть. Потому что вот по-хорошему влепить за это серьезный штраф следующем будет неповадно. Ну, чей. Штраф знайде свою героїню, героїню, яку ми там умовно зараз називаємо лісом. Ми не знаємо. Поки що наша спроба розшукати героїню цього ролика з мільйоном переглядів не мала успіху. Там знайшли, що в нас є чистка килимів. Здається за цією адресою. Дякую дуже Сергію Гайдаю, що прийшов.